приводится табель с столбиками разделение имамата на лезгинские, то есть дагестанские объединение, то есть имеется в виду наибство, да, иклим там используется слово, это такое широкое понятие арабское, то есть как это область, зона вот такая, вот, и то есть там идет лезгинский, чеченский и последний вот тут, значит, ингушский. И там, то есть все вот эти мириджи, карабулаки, там ингур, галгай, все эти вещи подписаны как ингушские именно. Ассаламу алейкум варахматуллахи вабаракатуху. На просторах интернета, особенно в ингушеязычном сегменте, появилось видео из передачи, которая называется Вайкаст. Интервью с историком из Дагестана, в третьем поколении, как он себя называет, картографом Зурабом Гаджиевым, который рассказывает об истории Ингушетии, ингушах и о многом другом. В данной передаче он затронул тему земель, исторического проживания моего народа, Ашхой-Карабулаков, безапелляционно приписав эти земли, называв эти земли ингушскими, а Ашхой-Карабулаков этнически отнес к ингушам. Как доказательство своих слов он приводит карту имама Шамиля, составленную его наибом Юсуфом Хаджи Сафаровым из Алдов. Прежде чем перейти непосредственно к изучению этой карты и опровержению доводов Зураба Гаджиева, хочу процитировать слова известного ингушского историка, общественного государственного деятеля, археоведа, кандидата исторических наук, профессора, бывшего министра образования Республики Ингушетия, руководителя Государственной архивной службы, директора научно-исследовательского института гуманитарных наук Республики Ингушетия, ректора Ингушского государственного университета Тамерлана Муталиева Алгештолцу, где он сказал в своем труде, который называется «К вопросу о спорных территориях Сунжинского, части Малгобекского района, бывших Чечено-Ингушской республики». В своем труде он указывает, что Сунжинский район в его нынешних пределах вплоть до середины XIX века, времени практического завершения строительства Сунжинской казачьей линии, в основном была заселена арстхоевцами-карабулаками. Наиболее авторитетные письменные источники XVIII – начала XIX веков сходятся в одном. Отмечая близкородственную связь арстхойцев с чеченцами и ингушами, они, тем не менее, признают их за самостоятельную народность или племя. К аналогичному выводу приходит в своем монографическом исследовании «Этнонимы и племенные названия Северного Кавказа» московский историк Волков. Собственно, как пишет дальше Муталиев, вышеуказанное мнение считалось давно утвердившимся в науке и никем не оспаривалось до начала 90-х годов. Утверждение же некоторых историков, и в особенности буйно разросшего племени дилетантов от науки, о том, что карабулаки не являются самостоятельным народом, не являлись и не являются самостоятельным народом, ничем не подтверждены, кроме голословных утверждений. Они настолько же далеки от науки, насколько удалены от реалий исторического прошлого, и в особенности от фактов сегодняшнего дня. Подобные вольные упражнения в области этнической истории далеко не безобидны и могут лишь омрачить отношения между братскими навскими народами. Вернемся теперь к нашей карте. Карта называется «Карта подвластных шамилюгорских народов». Написана она Гаджи Юсуфом Эфендием Сафарзаде 1 числа Раббель-Аваль 1274 года по хиджре, то есть 18 октября 1857 года по христианскому летоисчислению. Так она подписана, эта карта. В данной карте в первую очередь нас интересуют географические объекты, также населенные пункты, находящиеся по реке Фартанги и Гихи, где исторически проживали Ашхой-Карабулаки и акинцы. Почему нас это интересует? Это нас интересует в связи с тем, что Гаджиев в своем интервью указал, что на этой территории